Всем привет! Сегодня третий день моего пребывания в Токио. Сегодня я открываю новый совершенно для себя квартал, который называется Аояма. Аояма, да, Голубая гора. И здесь вот такие двух-трехэтажные дома. Очень дорогой квартал. И мы только что вышли из кафе. Вот голубая бутылка. Кафе на втором этаже. Очень приятное кафе. А вот это модное кафе для влюбленных пар. Приходят именно сюда влюбленные. Я в Париже или я в Японии? Смотрите, парфюмер d'Orsay depuis 1830. Анжелина. Только здесь ювелирный магазин. В Париже Анжелина кафе, как известно, есть. Вот этот район Токио, Аояма, можно сравнить с 16-м округом Парижа. В 16-м живут очень богатые французы. И здесь то же самое. В этом районе Токио живут очень богатые японцы. Ну, уже видно по магазинам и по архитектуре. Здесь только индивидуальное жилье, либо небольшие дома в 2-3 этажа. Вот такая реклама для очков. Глаза откроет этот товарищ? Нет, закрытые глаза. Здание Прадо, Милано. Смотрите, какое интересное здание. Это вход в модное кафе. Йокумоку. Одна из лучших кондитерских в Токио. Йокумоку называется. Вкусный чай. Знаменитые сигары Йокумоку. Очень вкусные, кстати. Совершенно незнакомый для меня Токио. Очень интересный квартал. Фигаро кафе. Еще закрыто. Почти везде в Токио есть вот такие небольшие храмы. Cartier к Новому году подготовил украшения. Зашли в торговый центр, но мы идем на чайную церемонию. Это что, кружева? По-моему, это вышито кружева. Да. Да? Угу. Какие изящные чашечки. Просто супер. Я буду пить гёкуро из Киото, а у тебя ходжича. Ходжича. Какой выберешь? Soit c'est le tofu, ça c'est avec du sucre de canne. Et celui-là c'est avec de la châtaigne. La châtaigne? Окей. Вы сказали нам понюхать, и я вам хочу сказать, что это чай в теплой чашке лежит, и он уже распространяет аромат изумительный. У меня даже слов нет, насколько изумительный аромат. 3 минуты, quand même. 3 минуты заваривается чай. Мой чай готов. Это после второй заварки. Кстати, температура воды была 30 градусов. Так раскрылись листочки после второй заварки. Или десертик. И третий раз это уже 90 градусов температура. Совсем другой цвет. Вот чай, что остался, который мы пили, его заливают винегро до юзу. Уксус юзу. Юзу так по-русски будет. И это можно кушать. Было все очень интересно и вкусно, но это неправильно я сказала. Это не чайная церемония, это скорее чайная дегустация. Дегустация чая. Тебе предлагают на выбор разные чаи. Из одного того чая, что ты выбрал, скажем, ходжича выбрал, тебе предлагают, вот у нас 5 чаев ходжича, какой вы хотите. И вот такой. Ну что же, это было интересно и вкусно. Эта улица, это немножко как Елисейские поля в Париже. С модными бутиками, с красивыми зданиями интересными. В точности, как в Париже сделали украшения. Вот Токио, который я совсем не знала даже.
А дальше мы свернули на другую улочку. И здесь совсем уже маленькие дома. И Аморе. Кафе. Жилой квартал. И здесь еще, по-моему, университет рядом есть. Поэтому так много молодежи. Ага. Какие цены на овощи, фрукты? $400. Хурма 2 штучки. Здесь упаковано 450 йен за 2 штуки. А это сушеная хурма. 550 йен. И пакетик с мандаринами 500 йен. Купила сушеную хурму. Такой пакетик стоит 550 йен. Это 3 евро. Сейчас попробуем. И еще один новый для меня квартал, который называется Мегуру. После Парижа гулять по Токио сплошное удовольствие. Не надо смотреть под ноги, тротуары все очень чистые. И можно расслабиться. Один из самых безопасных городов мира. Не опасаться ни карманников, ни воришек. Мы свернули на узенькую улочку старинную. И вот здесь есть Аляска Свайе. Вегетарианский. Окей, онива? Сегодня вегетарианская еда, кюри с рисом и с салатиком. Бон аппетит! Очень вкусно, изумительно вкусно. И это стоило, стоимость блюда 1500 йен, то есть 9 евро. Река называется Мегуру, и здесь растет сакура. Так что здесь очень красиво весной. Так что кто-то из вас, если приедет в Токио в марте любоваться сакурой, приходите именно сюда, на берег этой реки Мегуру, квартал Мегуру. Если среди вас есть специалист, объясните мне, зачем они вот это вот выставляют в реке. Интересный жилой дом и машина, вот такое небольшое совсем место для парковки машины. Ой, а это второе место. Богатенькие, 2 машины. Этот район, он тоже, кстати, для достаточно богатых людей. Может быть, чуть дешевле, чем Мегуру. Но здесь очень приятно. Здесь столько симпатичных магазинчиков. И одежды, и какие-то сувениры, и парфюмерия, и кондитерские очень приятные. Но почему здесь корова? Оказывается, это молоко с Хоккайдо. А молоко с острова Хоккайдо очень знаменито. Открываю для себя совершенно неизвестное для меня Токио. Так интересно. Петима. Странно, почему они написали в мужском роде. Ма, рука, это женского рода. Надо было написать петит. Такая хорошая энергетика в этом квартале. Мне здесь очень нравится. Это что, булочная? А, булочная, да, кондитерская булочная. Тоже ничего не значит. Монно. Везде ароматы. Ароматы духов. Это чайный салон. Здорово. А вот и закат. Это, кстати, район, где селится немало богатых русских. Мы в 2 шагах от русской церкви. Маленькие школьницы одни возвращаются из школы домой. В Франции невозможно, чтобы дети такого возраста возвращались одни. Слишком опасно. Поэтому родители всегда приходят за детьми в школу. Дерево юдзу, наверное. Сколько плодов. Такой ошейник сверкает. Забавно. Бонжур. Мы дошли до русской церкви. Вот это здание русской церкви. И вот посмотрите, такой тихий, спокойный квартал с индивидуальными домами. А в 2 шагах от русской церкви кондитерская и кафе. Цветочный магазин, и здесь чайный салон. Цветочный магазин очень красивый. Я хочу вам показать. И мы здесь сейчас еще и чашку чая выпьем с пирожными. Это нужно на видео обязательно снять. На этой сладкой ноте заканчиваю видео.
третий день в Токио. Попала в час пик на пересадку. Mesdames et messieurs, сегодня 4-й день моего пребывания в Токио. И сегодня я иду в район Роппонги. Когда я вижу французские названия, не могу пройти мимо, чтобы не снять. Вёве Клико, Брасserie Вату. Роппонги – это район 6 холмов. Опять поднимаемся на холм, то вверх, то вниз. И сейчас мы поднимемся на одну из башен и полюбуемся великолепным видом, да еще в такую погоду шикарную. Информация для тех, кто будет путешествовать. Вот этот район называется Роппонги Хиллз. Здесь и торговые центры, здесь и гостиница Хаят. И вот смотрите, великолепный вид на Токио Тауэр. Башня Мори, вот она. Вот сейчас мы туда поднимемся. На эту башню Мори вы покупаете билет, который стоит 3000 йен, это примерно 18 евро. И с высоты любуетесь видом на Токио. Рождественский рынок в Роппонги Хиллз. Это ярмарка, но все открывается только с 12 часов. В Токио очень красивые магазины, цветочные магазины, необыкновенно красивые. Тот, кто знает Париж, знает, что в Париже есть ресторан Atelier de Joël Robuchon. Здесь булочная французская этого семейства. Мы сейчас находимся в башне Мори. Сейчас пойдем наверх. Закладывает уши. 52 этаж мы едем. Как в башне Монпарнас в Париже практически так же. Мы купили билет в музей, прошли, посмотрели выставку. 2000 йен стоит выставка. И не стояли ни в каких очередях, потому что очередь. Так что если вы хотите постоять в очереди, купить билет уже относительно смотровую площадку, стоит 3000 йен. Стоите в очереди, поднимаетесь на лифте и любуетесь вот таким же видом, как мы сейчас смотрим на Токио. Очень хорошо видно деловой квартал Шинджуку. Вот эти башни. Шинджуку. Осенние краски. Хотя осенними красками не назовешь. Зимние краски. 3 декабря сегодня. И созрела хурма в Токио. 2 собачки позируют. На этой башне мы были наверху. Французские сыры, французская сметана, все от производителя. И вот этот магазинчик здесь в Роппонги находится. В Токио, так же как и в Париже, можно попробовать самую разную кухню. И сегодня мы решили пообедать в индийском ресторане. Я так хотела приехать в Японию именно в это время года, полюбоваться осенними красками, красными кленами и золотыми гинко. И моя мечта сбылась. Наверное, это будет мало кому интересно смотреть, но я не могу не снять эту красоту. О японском саде я достаточно подробно рассказывала в видео о музее Альбера Кана, так что, если вам интересна информация о японских садах, смотрите именно это видео по ссылке. Елисейские поля в Токио. Район Омоте-Сандо называется. О, симпатичная елка. Анниверсер Омоте-Сандо. Токио в субботу утром. Район Гинза, один из самых дорогих кварталов. Босс, Армани. Сейчас мы посмотрим очень интересную выставку в Teamlab. Teamlab Planets Tokyo. Ждем наше время, потому что у нас заказан музей в 10:30. Везде зеркала.
Самонта, Самонта. Здесь все отражается в зеркалах. Стоим в темноте, ничего не видим. Босиком, кстати говоря. А, там зеркала. Там зеркала. Прошли все залы. Это уже последние, когда обулись, оделись и на выход. Недалеко от Тимлаба нашли ресторан. Вот давно уже мечтала поесть тунец, самый лучший тунец. И вы знаете, что каждая часть тунца имеет свое название. И вот то, что называется торо, это самая жирная, самая вкусная часть тунца. Вот именно эту часть тунца я сейчас и попробую. Вот это и есть самая вкусная часть рыбы тунца торо. Торо называется эта часть тунца. Торо – это кусок, приготовленный из брюшной части тунца. Но есть о-торо и чу-торо. О-торо имеет цвет розовато-белый. Это очень жирная часть тунца и просто тает во рту. Вот это все тунец такого цвета, но разные части тунца. Очень вкусно. Очень вкусно. В этом ресторане мы сейчас поели. Они сами ловят, сами разделывают и вот здесь подают в этом ресторане. Слушайте, я никогда такого тунца не ела. Причем разные части тунца. Как это возможно? Просто кладешь в рот кусочек тунца, и он просто как масло тает у тебя во рту. Вот такой здесь тунец. И вот такие здесь окрестности. И на рисунке даже указан нож, которым надо резать. Эта часть тунца, вот видите, тунец, и внизу, где брюхо его, вот это торо. Вот это самая жирная и самая вкусная часть тунца. Ну, а теперь в парк поедем гулять. Сегодня в Токио опять солнечный день, но очень сильный ветер. Нам надо перейти на другой берег реки, и там очень красивый парк. Пришли в парк, который называется Хама-Рикью. И билет сюда стоит 300 йен. Это один из старых парков Токио. Он появился еще в начале 18 века, в 1707 году. Видимо, старый дом с соломенной крышей. И здесь либо музей, либо чайный салон. И вот так интересно формируют сосны. Сейчас только 2:30, но вот уже такие краски на закате. Очень красивые парки. Действительно, я сравниваю с парками парижскими. Даже хотя бы тот же парк Бют-Шамон, который вы видели в одном из моих видео. И вот этот парк здесь, в Токио. Если сравнивать большие города Японии, скажем, тот же город Киото или Токио, и большие города во Франции, предположим, Париж, Лион, Бордо, хочу вам сразу же сказать, в Японии безопасно. Безопасно ходить по вечерам по улице, ездить в метро. Очень часто в Токио или в Киото в ресторанах можно наблюдать такую сценку. Лежит компьютер на столе, телефон, сумка с деньгами, человека нет. И час может пройти, никого нет, но никто не возьмет его вещи. Никто и никогда. Тогда как в Париже, особенно в Париже, не успели вы войти в метро, как тут же автоматически голос вам говорит: осторожно с сумками, осторожно с телефонами. Причем на всех языках: на французском, на английском, на немецком, на японском, на корейском. Вот это домик 18 века. И теперь здесь чайный салон. Можно выпить чай. Но нужно снять обувь. Стоит это 1000 йен. Вот так вот уживаются в Токио старина и современность. Старый парк начала 18 века и современные здания. В 30 минутах от Токио находятся такие провинциальные городки с огородиками. Здесь бегают, на велосипедах катаются. Сегодня воскресенье. Сегодня вечером у меня самолет, но целый день свободный
Поэтому мы решили приехать вот в этот пригород недалеко от Токио, Онсен, знаменитые бани с минеральными источниками. Онсен замечательный здесь, просто замечательный. И при онсене есть ресторан. И мы начнем с гёза. Гёза – это японские пельмени с мясом и с овощами. Это соус. Макаешь пельмешку в такой соус и кушаешь. Очень вкусно. Вот это очень вкусный пельмень. Этот ресторан славится лапшой соба. А я решила взять соба. Так, как это все происходит? Давай попробуем. Так, соус. Сначала это соевый соус, холодный. Выливай в чашечку. Угу. Окей. Потом овощи. Немножко хрен. Зеленый хрен. Это японский хрен, он очень острый, кстати. Ага. И дальше, когда ешь, макать нужно вот эти вот соба. Соба макаешь в этом соусе. Вуаля! И бон аппетит! Обратила внимание, что большинство японцев в этом ресторане тоже взяли лапшу, так же, как и я. И теперь я понимаю причину, почему. После горячей бани, после онсен, лапша холодная и соус холодный. И после горячей бани это самое то, что надо. Просто замечательно. Мне очень понравилось. Японцы едят не только рыбу, но и мясо. И вот это очень хорошая говядина, вкуснейшая, пожаренная с овощами. А кто-то мне спросил в комментарии, едят ли картошку. Видите, картошка есть, как гарнир идет к мясу. Но если говорить о картошке, то японцы очень много едят сладкий батат. И особенно осенью на закуску или как основное даже блюдо. Так что картофель едят. Сладкий картофель. Но такой-то обычно тоже едят. То, что я говорила, и делают салаты. Очень вкусные салаты. Вот такие симпатичные дома в этом пригороде, где есть онсен. У кого-то небольшая ферма. Специальная дорожка для велосипедистов. И солнечный день по-прежнему. Так что, если кто-то из вас соберется все-таки в Японию, есть такая возможность приехать в Японию, декабрь – это, пожалуй, самый лучший месяц. Приезжайте до праздников, когда дешевле, цены дешевле на все, на гостиницы, самое главное, дешевле. И на билет на самолет. И я вам хочу сказать, что если мы берем только цены на гостиницу и питание, путешествовать по Японии 2 недели, это почти столько же, сколько путешествовать 5 дней, стоит столько же, сколько путешествовать 5 дней по Франции. Намного дешевле цены в Японии и выгоднее отдыхать в Японии. И самое еще важное – это качество обслуживания, качество питания. Никаких проблем вообще нет с питанием. Тогда как в Париже вы можете отравиться просто от грязной чашки. В каком-нибудь кафе плохо помытая чашка. Пришли в Киссатен. Киссатен – это кафе в стиле 30-50-х годов 20 века. И работает в Киссатен, в этом маленьком кафе, только 2 человека. Сам хозяин, который готовит еду, и он же моет посуду, и официантка, которая обслуживает клиентов. Не знаю, смогу ли я вам сейчас снять интерьер, потому что достаточно много людей. Десерт у нас вот чизкейк и крем-брюле. Нам принесли чай в чайнике. Обычно только 1 чашку приносят чая, и дорого. А здесь за 500 йен чай в чайнике с лимоном. Вылетаю я из аэропорта Ханеда. У меня рейс Air France, прямой рейс Токио-Париж, но дорога займет около 15 часов. Спасибо, что были со мной, и до новых встреч на канале о Франции не только. Пока. В аэропорту можно недорого поесть. Рамен 1300, 1400. То есть это примерно 8, 9 или 10 евро.